Я понял, что жизнь равнодушна, как острые скалы. Приехала BMW в работу, единичка. Симптомы такие. Машина простояла около 2 лет, ну, по рассказу клиента. Потом завели, пошел вот такой вот стук шелестящий. Когда прогреется, стук начинается сильнее. Короче говоря, где-то ему в сервисе уже снимали клапанную крышку, все пересмотрели, поменяли мотор Ваноса, старый лежит в багажнике. Вот, поменяли масляный насос, масло, что только с ним не делали, при прогреве стук идет и идет. Будем разбираться и смотреть, что и как. Кстати, еще неправильно работает система Вануса, поэтому идет ограничение мощности, и машина жрет как танк. Ну, или как бегемот, я не знаю, как еще выразиться. Вот он, стук пошел. Не знаю, будет на видео слышно, нет? Сняли клапанную крышку, и что у нас под ней? Видно, что в колодцах первое имеется масло. Вот они. И за счет этого развалил одну катушку. Бедолагу. От масла. Ну что, разобрали машину, проверили каждый рокер, проверили планку вольвотроника. Все работает отлично, лифтов нету. Но нашли кое-что интересное. Разобрали BMW, и что мы видим? Выпускные гидрокомпенсаторы. Видите, с люфтом. Нерабочие. Вот рабочие. Тоже не рабочий, оказывается, 4-й. Вот колом стоит. Остальные все колом. Все. Но это еще не самое печальное. Самое печальное заключается в том, что выпускной распредвал у нас вот в таком состоянии. Сейчас все покажу. Печалька. Конкретно печалька. Придется менять распредвал вместе с постелью. Во-первых, по постели видно, что в некоторых местах он просто тупо не работал. И видим, какая дикая выработка. Смотрите, что с распредвалом. Вот такая вот печаль. И, конечно, могут сказать, что это в принципе херня, такая выработка, но смотрите и слушайте. Если мы его зажимаем, вот, смотрите, вот так вот разбито посадочное место у распредвала. Клиент заменил масляный насос, снимали клапанную крышку, все проверяли, мыли все в картере, ничего найти не могу. Охрененно. Ты нажал кнопку? Короче говоря, смотри, привезли распредвал. Вот он синей краской помеченный, то, что я заказывал. Здесь даже без замера все видно. Какой-то его покажу. Вот я зажимаю его специально. Не видно. Во. Поближе к усну. Стоп. Чтобы не думал, что я там на ощупь или что-то как-то. Вот сейчас в нуле выставлено. Вот я давлю вниз, стоит в нулях. Смотри. 20 получается соток. Изначально из фото вы уже, наверное, поняли, что речь сегодня пойдет о BMW 130, в которой мы будем менять распредвал, постель и все рокера. Их болезнь этих автомобилей. На данный момент клиент уже доставил нам распредвал оригинальный, постель новый, распредвал новый, новые рокера компании Инна, фильтр масляный, мы попросили его обязательно приобрести. И замену масла будем проводить, и непосредственно катушку, которая рассыпалась. Сейчас проведем ради интереса замеры, потому что была просьба сделать замеры, чтобы было понятно по сравнению со старым распредвалом и новым, какие данные покажут у нас часовой индикатор. Ну что, погнали? Так, ну что, для начала мы сделаем эксперимент. У нас есть вот такие вот весы красивые. Сейчас мы загрузим. Для чего это делается? Имеется два распредвала, один чугунный, один стальной. В данный момент у нас стальной. И я просто хочу показать разницу в весе. Данная запчасть у нас пришла в исполнении сталь. Это очень хорошо. Почему? Потому что она легче. Легче намного, чем чугунный. Это первое. И идет меньше нагрузку на газораспределительный механизм. Так, то есть мы покажем.
Вес данного распредвала 1 килограмм 736 грамм. Хотя, в принципе, завод-производитель заявляет, что кило 600 должно быть. Но это не страшно, потому что если мы берем распредвал чугунный, он весит 2600, почти на килограмм больше. Так, погнали дальше. Постель. Постель у нас новая, не хорошо отмытая, старая, а именно новая, не восстановленная, не отреставрированная, а именно новая постель. Проверили уже высоту. Каждую часть проверили по высоте, соответствует с оригинальной, все отлично. Так, уложили распредвал, постель, выставили индикатор часового типа, сейчас будем смотреть. Ну, Кость, покажи. Вот, подводим к нулю и смотрим. У нас 10 соток. Но, когда мы обожмем полностью распредвал, то по-любому соток, наверное, 5 уйдет. Вот у нас и получится 5 рабочих соток. Все. Что у нас по гидрокомпенсаторам? Есть гидрокомпенсатор оригинальный, есть компания Инна. Инна выпускается у нас и в Германии, и в Польше, и в Латвии, где она только не выпускается, и также в Канаде. В данный момент, когда покупать будете гидрокомпенсатор, обращайте внимание на качество упаковки. Это раз. Вот инструкция идет, как всегда. Но самое главное, это качество упаковки. Вот как варвар разорвённый, оно его достанет. Вот, смотрите, колпачок держится крепко. Здесь идет также предохранительный колпачок, чтобы грязь не попадала вовнутрь. И самое главное, обратите внимание на плоскость обработки. Идеально все отшлифовано, все красиво. Будем ставить. Хочу сейчас поднять очень интересную тему. Клиент не сломал мозг своим вопросом, а мозг он сломал, смотрите, чем. BMW 130, да? Мотор MN52. Гидрокомпенсаторы старые, гидрокомпенсаторы новые. А теперь смотрите, при заказе гидрокомпенсаторов, когда мне прислал их клиент, привез, он мне сказал, что есть впускные, есть выпускные гидрокомпенсаторы. Смотрим в переписке. Вот. Надеюсь, будет видно. Толкатель 0195. Вот он идет. И 0236. Смотрим. Для выпуска, для впуска. И якобы, что у них идет разная высота. 33,4, 34,63. Вот они, коробочки. Бля, я себе всю голову сломал. Я перемерил все гидрокомпенсаторы. Я перемерил новые, старые, оригинальные. Они одинаковые все. Что по жесткости, что по высоте. Причем, насколько мне известно, есть гидрокомпенсаторы оригинальные с единичкой и с двойкой. Это получается дористые после рестайлинга, да, как бы обновленные. Но высота у них одинаковая. Я сжимал их, разжимал, растягивал, что-то с ними делал. Где я только их не замерял. И здесь отверстие, жесткость пружины. Они одинаковые. Вот скажите мне, зачем производитель Инна пишет, что они разные? А, разница у них есть, да. Одни стоят 400 рублей, другие стоят 800 рублей за штуку. Вот и вся у них разница. Ответьте мне на этот вопрос. Конечно, мы собрали так, как положено. В оконцовке у нас еще остались лишние гидрокомпенсаторы, потому что в упаковке их идет по 8 штук. Но дабы, чтобы клиент нам потом претензий никакие не предъявлял, что что-то не так мы собрали по мануалу, как положено. Впускные, выпускные. Как... Но я ни хера не нашел разницу. Если кто-то знает, может, даст ответ. Прежде чем установить распредвал, наносим специальную смазку Dermatex Ultra. Это сборочная смазка, она как мед. Можете посмотреть, вот она вот так, оп, тянется хорошо. Для чего это делается? Для того, чтобы первый старт был без перехвата. И все. Вот такой туговатый, идет хорошо прям на смазочке. Обязательно все собираем по динамометрическому ключу с определенным нужным моментом. В продолжение темы BMW. Делать там нечего, если у вас нету специнструмента. Почему? Потому что помимо фиксации распредвалов, у нас еще идет фиксация ванусов. Также будет идти фиксация непосредственно коленчатого вала. Только со специнструментом можно выставить газораспределительный механизм. Пользуйтесь специнструментом, и будет вам, как говорится, счастье. Так, все. Планки установлены. Натяжитель цепи. Вот тут он, вот он.
Верхняя мертвая точка установлена, все протянуто. Все, теперь собираем верхнюю систему газораспределения и закрываем. Ну все, завели. Стоит, обкатывается, притирается. Настолько тихо работает ГРМ, что даже слышно, как форсунки фурчат. Холостые ровненькие, без перебоев. Все четко. Так, по кузову вибрация небольшая идет. Это BMW у нас. Видно, что подушка просевшая. Видите, какое расстояние от упоров. Здесь нормально, здесь она просевшая, правая сторона. Очередной видеоотзыв. Вот она наша BMW 130. Ребят, что хотел сказать. Машина был стук, машина долго стояла. Заехал в один из сервисов. Поменяли, значит, картер почистили, масляный насос поменяли. Все это очень дорого стоит, если вы знаете. Снимали клапанную крышку, чтобы посмотреть, что за шум. Ничего не нашли, так обратно собрали. Потрачено было много денег, самое главное — нервы. Вот загнали как к хирургу Василию, ремонтированному мастеру. Проблема решена, я доволен. Самое главное, я клиент тоже такой педантичный, докапывал разными вопросами, мучил его. Ну ничего страшного. Да, Василий все грамотно отвечал. Машина собрана, будем кататься, наслаждаться. Всем Всем пока. успехов. Все, довольный клиент очередной. Машинка работает тихо, а предлагали продать. Сказали, мотору хана, головке хана, большие вложения 1400, так что говорит, давай, продавай. Будьте осторожнее с выбором сервиса, ребят.